«Волк» — фантастический драматический триллер 1994 года режиссера Майка Николса с Джеком Николсом и Мишель Пфайффер в главных ролях. Премьера фильма состоялась 17 июня 1994 года. Инициаторами создания фильма выступили актер Джек Николсон и его друг-сценарист Джим Харрисон, которые пытались осуществить этот проект в течение 12 лет. Фильм «Волк» 1994 года с тревожной музыкой Эннио Морриконе. История о любви и оборотнях, перенесенная в современный мир. При 70-миллионном бюджете фильм «Волк» собрал в мировом прокате более 131 миллиона долларов. Сценаристы фильма «Волк» получили премию «Сатурн». Эннио Морриконе выдвигался на премию Грэмми в номинации «Лучшая инструментальная композиция к фильму». Редактор крупного издательства Уилл Рэндалл в исполнении Джека Николсона с возрастом теряет свою деловую хватку. А за его спиной зреет заговор, во главе которого стоит протеже Рэндалла, молодой и преуспевающий Стюарт Суинтон, которого играет Джеймс Спейдер. Да и в личной жизни не все гладко, жена не упускает случая, чтобы на людях указать на беспомощность мужа. Но однажды с Уиллом Рэндаллом случается происшествие, кардинально меняющее ситуацию. На ночной дороге он машиной сбивает волка. Потрясенный, Уилл выходит из машины, желая проверить состояние животного. Волк выглядит мертвым, но внезапно кусает приблизившегося Уилла и скрывается в чаще. Собравшись обратиться к врачу, Уилл замечает, что рана уже зажила, и на месте укуса активно пробиваются волосы, подозрительно напоминающие звериную шерсть. Начиная с этого момента, Уилл замечает в себе некоторые странности. Необычайно обостряются зрение, слух и обоняние. Просыпаются поистине звериные решительность и чутье. Вскоре Уилла смещают с должности главного редактора издательского дома. Новым владельцем компании стал магнат Реймонд Олдин. Его сыграл Кристофер Пламмер. И он решил поставить во главе дома протеже Уилла Стюарта Суинтона. На помощь Уиллу неожиданно приходит дочь Алдиона Лаура в исполнении Мишель Пфайффер, которая не поддерживает решение отца. Она помогает Уиллу начать новую жизнь. Находясь в ее поместье во время полнолуния, он посреди ночи встает и отправляется на охоту на оленей. Утром Уилл приходит в себя на берегу ручья, его лицо и руки испачканы чужой кровью. Уилл обеспокоен происходящим. Он посещает доктора Виджава Ализайса, роль исполнил Ом Пури, который дает ему амулет. Его сила должна защитить Уилла от полного превращения в волка. Доктор просит пациента укусить и тем самым заразить его. Ализайс болен, он хочет таким образом продлить свою жизнь. Уилл отказывается сделать это и оставляет себе амулет. Однако амулет не защищает его от очередного превращения. Когда на Уилла нападают грабители, тот не только не отдает свой бумажник, но и сам нападает на них. На следующий день он просыпается в отеле, ничего не помня о произошедшем. Уилл подозревает, что у его жены Шарлотты в исполнении Кейт Неллиган роман со Стюартом. Когда он внезапно возвращается домой, то застает там жену со Стюартом. Когда его худшие опасения подтверждаются, Уилл выходит из себя. В приступе ярости он бросается на Стюарта и кусает его, а жену выгоняет из дома. С помощью хитрости, напора и своих новоприобретенных способностей он отвоевывает свое место редактора. На работе Уиллу удается обойти Стюарта и добиться его увольнения. На следующий день к нему является детектив Бриджер. Роль исполнил Ричард Дженкинс, чтобы сообщить, что Шарлотту убили. На ее теле был найден ДНК собаки. Уилл в ужасе думает, что это он совершил убийство, но оказывается, что это дело рук Стюарта, который начинает преследовать Лору, чтобы отомстить Уиллу за то, что он уволил его из издательства. Лора фрахтует самолет для себя и Уилла. Однако побегу мешает Стюарт, который, убив двух охранников, проникает в поместье отца Лоры. В конюшне, где Лора предварительно заперла Уилла, происходит жестокая схватка двух волков, в которой выжить может только один. В ролях: Джек Николсон, Уилл Рэндалл, редактор издательства; Мишель Пфайффер, Лора, дочь Реймонда Алдиона; Джеймс Спейдер, Стюарт Суинтон, протеже Рэндалла; Кейт Неллиган, Шарлотта, жена Уилла Рэндалла; Ричард Дженкинс, детектив; Кристофер Пламмер, Реймонд Олдин, владелец издательства; Айлин Эткинс, Мэри, помощница Уилла Рэндалла; Ом Пури, доктор Виджав Ализейс. В 1994 году отдельным CD-изданием вышел саундтрек к фильму «Волк», состоящий из 20 композиций, созданных композитором Эннио Морриконе. Фильм «Волк» — вторая совместная работа Николсона и Пфайффер. Они снимались вместе в «Иствикских ведьмах» 1987 года. На роль Шарлотты была утверждена Мия Фэрроу, но студия отказалась от ее услуг из-за разразившегося скандала с ее разводом с Вуди Алленом. Шерон Стоун, которую после выхода хита «Основной инстинкт» хотели заполучить все студии Голливуда, отказалась от роли Лоры.
В 1994 году она снялась в фильмах «На перепутье» с Ричардом Гиром и «Специалист» со Сильвестром Сталлоне. Роль Лоры в итоге досталась Мишель Пфайффер. Несмотря на то, что «Волк» является фильмом об оборотнях, само слово «оборотень» (werewolf) в фильме ни разу не произносится. За время съемок в фильме «Волк» Мишель Пфайффер успела удочерить новорожденную девочку, обручиться и выйти замуж. В своих мемуарах Кристофер Пламмер вспоминает, что он так вошел в образ, что по-настоящему ударил Мишель по лицу. Выход фильма «Волк» был задержан на полгода, так как аудитория не приняла первоначальный финал, и его пришлось переснять. Фильм «Волк» запоминается гениально проработанным сюжетом, восхитительной атмосферой на протяжении всего фильма, одним из запоминающихся актерских кинодуэтов Николса и Пфайффер и музыкой Эннио Морриконе. «Волк» – один из тех редких фильмов, который хочется пересматривать снова и снова, каждый раз получая удовольствие от нечеловеческой харизмы и интеллектуальных колкостей Уилла Рэндалла в исполнении неподражаемого и словно рожденного для этой роли Джека Николсона. Восхищаться безупречно холодной красотой и чертовским обаянием Мишель Пфайффер в роли Лоры Олдин и всеми фибрами души ненавидеть слащавого завистника и лизоблюда Стюарта, сыгранного Джеймсом Спейдером. Трансформация Николсона и Спейдера. Волчьи глаза Пфайффер в финале картины. Напряженные отношения в треугольнике главных героев – это обязательно нужно увидеть. В триллере «Волк» акцент делается не на ужасы и спецэффекты, далекие от совершенства в 1994 году, а на психологию человека, на его душу и характер. Поэтому картина интересна еще и тем, что три главных героя – Уилл Рэндалл, Лора и Стюарт – показаны в развитии и трансформации их характеров, что нетипично для большинства современных фильмов. Качественная операторская работа, тонко передающая очарование ночного Нью-Йорка, в тандеме с мелодичным саундтреком Эннио Морриконе создают мистическую и таинственную атмосферу в фильме. Сюжет развивается постепенно, временами слегка провисая. Есть время посмаковать сцены, предположить, что будет дальше. Образ оборотня взят классический, с отсылками к полной луне, внезапной жажде крови. В картине присутствует идея какого-то фатализма, неизбежности, что тоже привлекает. Авторы создали атмосферный и необыкновенно стильный фильм о простом человеке, который проходит непростой путь возвращения к себе настоящему. Фильм показывает, как отчаявшийся человек возвращает потерянную уверенность, свое место в жизни, и именно это смотрится так притягательно. Дух гордого зверя вселяется в мужчину, и он начинает загонять свою добычу, метить свою территорию и отстаивать свое место вожака, волка.